Так, ребята, всем привет! Давненько не появлялся здесь уже. В этом году ужасно некогда, не получается. Так, что хотелось бы сказать. Сегодня работаю на граблях, пока у нас сороковка занят, вывозят рулоны с другого участка. Потому что в этом году сеном дефицит, воруют ужасно просто. Приходится ходить вот так вот сразу вывозить. Убираем мы свой участок, вот этот вот, который сеяли с костром. Работаю я на наших новых граблях на корвете. Сегодня только первый день, до этого батя работал, а вот сегодня получилось так. Ну честно, пацаны, балдею вообще, мне нравится, конечно. После моих вех односторонних, эти просто космос вообще. Так отлично работают. Так, хотелось бы сказать про костер в этом году. Такая ситуация, то что у нас весной дождей не было, весь май был засушливый, жара стояла, у нас сено толком и не выросло, все сгорело. И этот вот засранец тоже не вылез весь. А вот сейчас зарос бурьян, немножко пошел, тут донник, вот костер местами был совсем. Потом колючки пошли, блин, вот тоже пришлось убирать в темпе. Но вот тоже запоздали немного. И вот, видите, сено по качеству не очень. И вот такая тенденция. Сейчас летом вот дожди бывают, он козел вылазит еще, блин. Вот начал выходить. Вот они, побеги пошли. А то местами прям плешины были черные, невыносимо было. И вот приходилось выкашивать вот так. Ну, первый год как бы и предупреждали, что урожай будет не очень, качество сена будет не очень. Но так оно и получилось. И плюс еще у нас был ячмень до этого здесь. Еще в сене также попадают остатки стерни. Поэтому приходится это сено чисто домой, для бычков. Ничего не сделаешь. Жалко, конечно, но никуда не денешься. Совпало вот так вот у нас в этом году. Вот потихоньку убираем. Погода тоже, конечно, балуется. Когда нужны были дожди, их не было. Сейчас вот, когда сезон, они не больно-то нам нужны. Они идут. Вот такая зараза, блин. О, блин, как лучше передать, чтобы получилось. Что не подрасчитал немножко маневр. Надо было пораньше грабли поднимать. Ну вот так. Так что потихо работаем. Приходится, никуда не денешься. Видите, у нас вот здесь вот какой-то умник, блядь, на тракторе развернулся. Когда сырая погода была. Дорогу он перепутал, блядь. Паханул конкретно. Ну вот, в общем, вот такие дела. Надеюсь, что на следующий год уже будет повеселее. Потому что его прям видно, вот он начинает выходить. Вот это вся зелень, а тут костер пошел. В том краю поля у нас, ближе к тополям, там курей вылазит дикий. Вот, тоже появился. Ну, будем надеяться, что будет хороший урожай. Посмотрим дальше, что и как. А пока вот так вот работаем дальше. В общем, харвест, ребят, только радует. Пока вот вообще балдею, отлично просто. Хожу на 8-й пониженной. Вот, 10 с лишним километров в час, то и 11. Потому что местами немножко трясет, тоже сильно не разбежишься. Ну вот такие дела. Ладно, до новых встреч. Всем пока.